Сразу быка за рога. Со мной основной доклад, потом я скажу, кто какие разделы будет доклад. Мы сегодня собрались, чтобы отметить 175 лет со дня создания Манифеста Коммунистической партии. За год до его создания произошло два замечательных события. В 1847 году Фридрих Энгельс дал разъяснение. Утопический социализм, тогда другого не было. Социализм – это буржуазное движение. Коммунизм – это рабочее движение. Это в 1847 году. И в этом же году обратились руководители Союза справедливых Карл Маркс Фридрих Энгельсу просьбой войти в состав ихней организации Союз справедливых и помочь разработать устав и решить организационный вопрос. Ну, Карл Маркс и Фридрих Энгельс только издали, на самом деле они хотели создать пролетарскую партию в Европе на принципах теории научного коммунизма. На конгресс, который открылся 2 июля 1947 года в Лондоне, Маркс не поехал из-за финансовых трудностей, он был бедняком, а Фридрих Энгельс это повлиял, и он поехал, конечно. И с помощью Фридриха Энгельса Союз справедливых был преобразован в Союз коммунистов, и их девиз «Все люди братья» был заменен «Пролетарская страна, соединяйтесь». То есть с 1847 года существует первая пролетарская партия, и весь лозунг, который написан у нас в газете «Правда». Пролетарская страна, соединяйтесь. Да, соединяйтесь. И второй конгресс, который собрался 29 ноября 1947 года, они утвердили устав, разработанный Марксом Энгельсом, и поручили Карл Маркс Фридрих Энгельсу разработать манифест Коммунистической партии. В конце января этого же года манифест был готов, который мы сегодня имеем на руках, и был отправлен в Центральный комитет Союза коммунистов. Конечно, манифест был всецело одобрен, и где-то, по-моему, в начале февраля был издан в Лондоне маленькой типографией члена Союза Бурхарда. То есть все коммунисты делают. Вот поскольку у меня сегодня нас 5 докладчиков, я останавливаться подробно на самом манифесте не буду, его сделают мои коллеги. Состоит, значит, 4 глав. Первая глава называется «Буржуа пролетарий». По этому вопросу выступит докладом кандидат философских наук Маркусова Августа Дмитриевна, рядом сидит. Вторая глава называется «Пролетариат и коммунисты». По этому вопросу перед вами выступит с докладом кандидат педагогических наук Голос Светлана Васильевна, присутствует. Третья глава называется «Социалистическая коммунистическая литература». По этому вопросу выступит докладом секретарь Якутского горкома КПРФ Макаров Вячеслав Сергеевич, здесь он. И 4 глава называется «Отношение коммунистов к различным оппозиционным партиям». По этому вопросу выступит докладом кандидат педагогических наук Родионов Георгий Николаевич, присутствует. Николай Николаевич, проходите, садитесь, пожалуйста. Есть оснащен предисловиями. В этих предисловиях есть такие замечательные факты. В частности, есть предисловие немецкому изданию, английскому изданию, польскому изданию, итальянскому изданию и русскому изданию. То есть это издание о различных годах. И там что есть замечательное. В 1947 году Фридрих Энгельс разъяснял, что социализм – это буржуазное движение, коммунизм – это рабочее движение. Потом через 41 год особо непонятливым второй раз разъяснил английскому изданию предисловие. Повторит то же самое. Социализм есть буржуазное движение, коммунизм есть рабочее движение. Через 8 лет особо еще непонятно 3-й раз объяснил немецкому изданию в 1890 году. Понимаете, 3 раза. В 1947 году, в 1988 году, в 90 году разъяснял.
И вот никаких изменений не произошло. И сегодня не произошло. Вот и подумайте, как мы здорово поступили-то, имея такое разъяснение гения. Понимаете? Я на этот вопрос сознательно обращаю ваше внимание. Сейчас скажу. Владимир Ленин, который перерабатывал марксизм в условиях России, Маркс и Энгельс так и рассчитывали. Рабочий класс каждой страны должен переработать их учение в условиях своей страны. Тогда она перегодна для потребления. И Россия, конечно, Владимир Ленин перерабатывает эти дела, у него 55 томов. Везде называется социализм. Почему? Да, потому что он в соответствии руководствовался разъяснением Фридриха Энгельса. Вот смотрите-ка. В двух местах, когда в 1917 году в работе «Государственная революция», Владимир Ленин в двух местах какое-то странные такие сделал отступление. А для этого я вам и обратился предисловие-то. Первое. Писал: руководитель французской компартии Лассаль марксистский первый фазу коммунизма назвал социализмом. И Владимир Ленин почему-то не разъяснил, это правильно или неправильно. Это неправильно? Как же коммунист Лассаль мог диктировать Маркса его основной работе и назвал социализмом? Дальше он говорит, повторю, это из-за работы. Когда он анализировал этот теорию нового коммунизма, проект строительства коммунизма, переходный период, первая, вторая фаза. Опять первая фаза. Он говорит, первая фаза некоторые называют социализмом. Это Владимир Ленин. Только он не написал, кто так считает. И это правильно или неправильно, не написал. Вообще-то я, конечно, удивляюсь. Владимир Ленин очень четкий человек. Очень четко, понимаете, разъясняет. В данном случае, в этих двух выступлениях, разъяснений нет. Владимир Ленин в докладе о коммунистических сводниках Московской городской конференции сказал следующее. Вот внимательно слушайте. Мы после капитализма переходим в социализм. В этом этапе мы создаем крупные предприятия, крупное производство. Но если посмотреть экономическую историю России, коммунистических ничего нет. Да. Никакой нет. Точно соответствует разъяснению Фридриха Энгельса. Поэтому огород Ленин камни бросать совершенно не надо. Да, Владимир Ленин не успел разработать научный план строительства переходного периода России. Он только составил элементы по национальному вопросу, по индустриализации, по коллективизации, по культурной революции. А она сама работала. И эту работу сделал Иосиф Виссарионович Сталин после смерти Владимира Ильича Ленина. И назвал почему-то переходный период от капитализма к коммунизму в Советском Союзе вместо массовой формулировки социализма. Потому что он переклонялся, он очень уважал Ленина и переклонялся. Это не говорит, что ты должен отходить от массы. Понимаете, кого? Конечно, я вам скажу. В 13 томах Сталин говорил редко, очень редко. Мы строим переходный период, говорил. Ну все. А все время социализм то социализм. Ага. И, в конце концов, это дело перевело к утере первого государства по уроке крестьян в Советском Союзе. Вот вам цена заблуждения. Предисловие русскому изданию манифеста Фридрих Энгельс, Карл Маркс, Фридрих Энгельс сделали 3 пророческие предсказания. Первое. Первая пролетарская революция может произойти в России. Произошла. Русская общинная собственность земли может явиться исходным пунктом коммунистического развития. Служила, потому что колхозное строительство помогло Ленину Сталину решить эти дела, опираясь опыт русской общинной собственной земли. И третье, русская революция послужит
сигналом пролетарской революции на Западе, к сожалению, до сих пор не реализовано. Ага. И вот там тут Маркс и Энгельс не виноват. Здесь виноват империализм, который получает монополистический прибыль и подкупает верхний свой рабочий класс, аристократию, и в конце концов подкупает нищие классы, свои классы. Подкупает. И пролетарской революции вы не ждите. Скорее всего, вторая пролетарская революция, я думаю, будет в Российской Федерации. Сейчас скажу вам следующее. В соответствии материалу, который издается в нашей газете «Правда», в Соединенных Штатах Америки 38% населения положительно относятся к социализму. Там коммунизма нет, потому что по всему миру сегодня социализм по вине Иисуса Сталина. И сегодня нас руководитель Компартии Российской Федерации Зюганов, который собирается строить социализм. А где Маркс и Энгельс? Где Манифест? Нет. О. Ага. Дальше. На вопрос. Да. Возраст американцев в возрасте до 50 лет 40% симпатизируют социализму. Сейчас на вопрос. Лучше удовлетворяет потребности в еде, жилье, здравоохранении коммунизм или капитализм? Американцы считают 38% лучше социализм, 18% капитализм. Понимаете, что идет? И там маленькая коммунистическая партия, которая практически не влияет на жизнь американцев. И профсоюзы объединяют только 10% рабочих. Вот вам сказ. То есть нищие классы подкупают. Значит, 30 лет занимаюсь изучением и исследованием марксизма. Ну, такой дурак, понимаете, без оплаты и так далее. Ага. 30 лет. 11 монографий написал. Из этих 11 монографий, 9 монографий, 180 штук бесплатно дарил Центральный комитет КПРФ, что они отправляли к райкомам, обкомам республиканского комитета. Моей смерти через 40-50 лет произойдет пролетарская революция России, рабочий класс придет к политической власти, и диктатура пролетариат, и Ларис Степанович воспрямит. Во всех библиотеках лежат мои 11 монографий. Таких работ нет в России. Нет. Попробуйте. Поэтому единственное это преодоление теоретической слепоты. Всем надо сесть за парты и изучать марксистское зрение, и тогда только мы вернемся к коммунистическим рельсам. Спасибо за внимание. Переходим к следующему докладу. Тема буржуа, пролетариат, выступает кандидат философских наук Маркусалова Агуста Дмитриевна. Подготовиться Гоголевой. Не работаете, да? Работаете. Доктора подключили. Товарищи, вот 175 лет, как манифест, выпущенный в тот год, шагает по планете. И он перевернул, в принципе, все сознание в мире. Идеи социальной справедливости, свободы личности, братства и равенства существуют столько, сколько человек стал осознавать себя членом общества. С появлением частной собственности и расслоением общества на группы и классы эти идеи все больше владевали человечеством, приобретая научный вид и формируясь теории и мировоззрения. В середине XIX века появился острый и непримиримый характер противоречий развивающегося капитализма. На арену борьбы за свои права вступает рабочий класс. И его потребностями наличие четко выработанной стратегии и тактики вызвано создание теории научного социализма и появление организованного отряда пролетариата политической партии.
В феврале 1848 года вышел в свет манифест Коммунистической партии, первая программа зарождающегося коммунистического движения. Через весь манифест последовательно проведено положение о всемирной исторической роли рабочего класса, идеи классовой борьбы как движущей силы развития антагонистического общества, идея социалистической революции, стержневым вопросом которой является вопрос о политической власти. Маркс понимает под классами большие общественные группы, характеризующиеся различным отношением к средствам производства, реальным распоряжением, владением ими, собственности на них или отсутствием такого распоряжения, владения собственности, что определяется их отношением друг к другу. Классы в зависимости от этого могут выступать как первая группа собственников, рабовладельцы, феодалы, капиталисты. Второе – группы, не распоряжающиеся средствами производства. Это пролетарии и рабы. Третье – группы, распоряжающиеся незначительными средствами производства. Это мелкие частные собственники, использующие свой труд, крестьяне, ремесленники, торговцы. Крупные собственники, распоряжающиеся средствами производства, распоряжаются и трудом не имеющих средства производства работников. При этом ими присваивается прибавочный продукт, получаемый трудом работающих. Класс по определению Владимира Ильича Ленина в работе «Великий почин» в 1919 году он так формулирует: классами называются большие группы людей, различающиеся по их месту в исторически определенной системе общественного производства, по их отношению большей частью закрепленным и оформленным в законах, средством производства, по их роли в общественной организации труда, а следовательно по способу получения и размерам той доли общественного богатства, которой они располагают. Классы – это такие группы людей, из которых одна может себе присваивать труд другой, благодаря различию их места в определенном укладе общественного хозяйства. Маркс в «Капитале» выделяет два основных класса – буржуазию, как класс собственников средств производства, и пролетариат, наемные работники. Что такое буржуазия? Как он ее характеризует? Это господствующий класс развитого капиталистического общества. Их цель заключается в эксплуатации пролетарского класса в производстве прибавочной стоимости. Маркс делит буржуазию на различные слои. Во-первых, промышленные капиталисты – это предприниматели, которые имеют предпринимательский доход. Во-вторых, банкиры и рантье, которые не имеют капитала, а живут на процент от капитала. Третья группа – торговые капиталисты, живущие на торговую прибыль. И четвертая группа – землевладельцы, которые живут на земельной ренте. Между ними идут постоянная конкуренция. Предметом исследования Маркса были промышленные капиталисты, в деятельности которых переплетались две функции. Управление производством – это управленческий труд, и труд по эксплуатации наемной рабочей силы, труд по выжиманию прибавочной стоимости. Совмещение этих функций Маркс считает изживающими себя, основываясь на том, что в его Великобритании коллективным пролетариатом, владеющим при корпоративными фабриками, уже нанимают себе управляющих. По объемам и уровню капитала Маркс еще разделяет буржуазию на крупную, среднюю и мелкую. Между ними существует разделение труда по уровню эксплуатации. Мелкая буржуазия находится между буржуазией и пролетариатом, обладает двойственной социально-экономической природой. Ее значительная часть в ходе развития экспроприируется крупным капиталом,
и средним капиталом и пролетаризируются. Трения между слоями буржуазии бывают острыми, но до того, как классовые действия пролетариата не начинаются, если это не касается их единых интересов. При капитализме существует особый слой наемных работников, которые сами не производят прибавочной стоимости, а только служат ее производству. Это вот всякого рода интеллигенция, менеджеры и другие группы. Под пролетариатом они понимают наемных работников, но оно так и есть. Наемные работники в процессе труда как элемент производительной силы выступают как вещь. С этой точки зрения капиталистического способа производства работники есть лишь средства для производства прибавочной стоимости. Маркс подразделяет пролетариат в соответствии со сферами труда на промышленный, сельскохозяйственный и торговый, а также по отраслям труда – металлургии, ткачи и другие. По типам трудовой деятельности, умственного и физического труда, по уровню квалификации, по уровню оплаты труда и по этническому критерию. По Марксу все работники, от чернорабочих до ученых, воплощают в себе все звенья производственного процесса, ведущего к созданию конечной продукции, является совокупной рабочей силой, совокупным пролетариатом, которым командует и который эксплуатирует капитал. Коллективным работник, который противостоит капиталу. К концу XX века пролетариат умственного труда стал сопоставим и даже превзошел по численности пролетариат физического труда. Идет вытеснение физического труда умственным. Ну, вы наблюдаете это сегодня. В состав современного пролетариата уже входят ученые, программисты, авиадиспетчера, летчики и другие. Буржуазия как класс возникла в XI веке, когда буржуазные центры Центральной и Западной Европы превратились в города, занимающиеся торговлей. Эти города, эта городская экспансия стала возможна благодаря экономической концентрации и появлению защитной самоорганизации в жизни. В манифесте выдвинуто основное положение революционной тактики партии. Коммунисты борются во имя ближайших целей и интересов рабочего класса, но одновременно разрабатывают и будущее. В первом программном документе научного социализма сформирован основной принцип пролетарского интернационализма. Пролетарии всех стран, соединяйтесь, поскольку эксплуатация человека человеком не имеет национальных и административных границ. Насколько же изменились установки манифеста спустя 175 лет со дня издания? Каково расслоение общества, актуальны ли идеи классовой борьбы в условиях современного, высокотехнологического и информационного мира? Ответ на этот вопрос позволяет получить ответы на вопрос о необходимости на сегодня коммунистического движения и коммунистической партии как таковой. Мои размышления в поиске ответа чисто субъективны и не имеют под собой большого пласта литературы и времени изысканий. Это как призыв к дискуссии. В манифесте Карл Маркс и Фридрих Энгельс выделяют угнетаемый пролетариат и угнетающий буржуазию классы. Классовое разделение определяется главным образом экономическими отношениями по поводу средств производства и продуктов труда. Суть этого, я уже вам сказала, что определение наиболее полное классу дал Владимир Ильич Ленин в работе «Великий почин». И суть этого определения вкратце такова. Во-первых, место класса в исторической определенной системе – это место либо эксплуататора, либо эксплуатируемого. Ленин добавил, классы – это такие группы людей, из которого одна может присваивать труд другой, благодаря различию их места в определенном укладе общественного хозяйства.
Во-вторых, отношение к средствам производства двояко. Классы, монопольно владеющие ими, у Маркса буржуазия, и классы, лишенные их, пролетариат. Третье. Роль в общественной организации труда различна. Одни классы – организаторы и руководители производства, другие – рядовые исполнители. Четвертое. Способы получения доли общественного большинства могут быть трудовые и нетрудовые. Размеры их также колеблются. Кроме основных классов пролетариата и буржуазии, существуют неосновные – крестьянство, интеллигенция и другие. Имеют ли место эти признаки в современном обществе? Полагаю, что да. В Великобритании на начало 21 века верхушка общества, составляющая 1% населения, владеет 21% объема всех личных состояний, в то время как 80% населения распоряжается лишь третью национального богатства. Ужасающее расслоение общества в постсоветском пространстве, когда около 10% населения приватизировали подавляющее количество средств производства. И если в развитых странах не столь очевидна эксплуатация производителей материальных благ незначительной группой владельцев и власть придержащих, то в условиях дикого капитализма российской действительности этот факт налицо. В странах золотого миллиарда эксплуатация трудящихся покрывается социальными программами. В России же проводится открытым текстом, когда зарплату управляющего аппарата и владельцев во много раз превышают оплату труда производителя, когда для того, чтобы обеспечить семье прожиточный минимум, человек вынужден работать на нескольких работах, и для того, чтобы решить это противоречие, рабочие люди, производители материальных благ и услуг, выходят на демонстрации, митинги, пикеты, организованные марши протеста. Все яснее факт нарастания этого протеста по всему миру. Стало быть, классы есть, и классовая борьба имеет место быть в современном обществе. При этом ущемленными становятся представители средних слоев, крестьяне, интеллигенции, новое для России сословие работников частных фирм и предпринимательских структур. В недавнем прошлом при советской системе общественной организации мы не имели такого разительного расслоения по материальному благополучию. Люди оценивались по образованию, профессионализму, личным рабочим качествам. Многое из того, что было предложено теорией научного коммунизма под давлением народных масс, имевших примером страны социалистического блока, было принято на вооружение владельцами капитала развитых стран. И продолжают на сегодня социалистические ценности вклиниваться в их политическую настройку. Классовые противоречия являются важнейшим движущим фактором общественного прогресса. Следовательно, гражданам России, находящимся под гнетом кучки олигархов и политически продавшейся элиты государственных руководителей, необходимо вновь объединяться в борьбе за свои права на свободу, за социальную справедливость. И пока есть возможность сделать это эволюционно, легитимными путем смены политического курса страны. Перестроечные годы в России показывают, что руководство страны шаг за шагом шло к формированию на постсоветском пространстве класса имущих, класса эксплуататоров. Если до 2002 года сдерживающим фактором была Государственная Дума, то сегодня все ветви власти России единые и работают только на золотого тельца и в интересах золотого миллиарда. При этом советская система образования научила их умению говорить велеречиво, прикрываясь гуманистическими лозунгами, что одурманенный народ до сих пор не может понять всей реальной действительности, ведущей Россию как государство к гибели. Угнетаемые классы во всем мире одинаковы, где-то они более платежеспособны, где-то более бедны. Социалистическая революция 17 года открыла новые горизонты пролетариям всех континентов. В результате распалась колониальная система. На современном этапе можно говорить о наличии макроклассов социальной стратификации мира. Первое – транснациональные корпорации и работающие на них люди.
Вторая группа – угнетаемые и эксплуатируемые государства. Это государства третьего мира, каковы большинство, и страны золотого миллиарда или восьмерки, имеющие стремление к мировому господству. Стремительно нарастающее антиглобалистское движение, о котором открыто заговорили буквально недавно, уже сегодня приобретает политическую окраску. Во многих странах они идут под лозунгом «за социализм». Несмотря на отсутствие или незначительность коммунистических партий в европейских странах и Америке, идеи коммунизма охватывают население. И это снова подтверждает жизненность тезиса манифеста об интернациональном характере коммунистического движения и актуальности девиза «Пролетарии всех стран, соединяйтесь». Рост мирового протестного движения, по всей видимости, приведет к организации нового интернационала, уже шестого, да? Создан недавно шестой интернационал. Отсюда и актуальное высказывание председателя ЦК КПРФ Геннадия Зюганова об объединении усилий Компартии Союза независимых государств в борьбе против мирового империализма и неоколониализма. Пионерный советский опыт реализации социалистических идей имеет как позитивные, считаю, преобладающие, так и негативные итоги, которые должны быть учтены в дальнейшем развитии. Информационная война, как все поражающее и подавляющее оружие, объявленное коммунистическому прошлому Россию, до сих пор представляет коммунистов как террористов или разрушителей Отечества. Вместе с тем читающий, мыслящий и анализирующий процесс исторического развития человек понимает, что это социальная акция правящего и управляемых извне класса новых новоришей. Бездействие и апатия трудового населения – главная причина их победы. Если думающему гражданину не безразлична судьба его страны, будущее его детей и внуков, путь его лежит в ряды народно-патриотических сил России и в коммунистическую партию. Идеи и программы установки манифеста коммунистической партии и сегодня являются задачами угнетенных классов до победы подлинного народовластия и равноправия. Спасибо за внимание. Слово для доклада тем пролетариат и коммунистка представляется кандидат медицинских наук Гоголь Сергей Васильевич. Подготовьтесь, Макаров. Уважаемые товарищи, я поддерживаю слова Августы Дмитриевны о том, что работа Карла Маркса «Манифест коммунистической партии» актуальна и своевременна в наше время. И в той главе, которая мне дана, по которой мне дано задание выступить, раскрывается содержание пролетариата и коммунистов, их отношения друг к другу, а также рассматриваются вопросы целей коммунистов, буржуазной собственности, наемного труда, буржуазной семьи, тема рабочие и отечество и тема коммунистической революции. Хотелось бы также, конечно, сказать, что когда мы читаем книгу «Манифест», то кажется, как будто бы, что эти слова, эти фразы, цитаты действительно говорят и о сегодняшнем дне, потому что капиталистические страны продолжают жить теми законами, о которых говорит Карл Маркс в своей работе «Манифест коммунистической партии». В главе «Пролетарии и коммунисты» он ставит вопрос, в каком отношении стоят коммунисты к пролетариям вообще, и отвечает: у коммунистов преимущество в понимании условий, хода и общих результатов пролетарского движения. Какова же цель, ближайшая цель коммунистов? Ближайшая цель коммунистов та же, что и у всех остальных пролетарских партий. Это формирование пролетариата в класс, неспровержение господства буржуазии и завоевание пролетариатом политической власти. Отличительной чертой коммунизма является не отмена собственности вообще, утверждает он, а отмена буржуазной собственности. Но современная буржуазная частная собственность
есть последнее и самое полное выражение такого производства и присвоения продуктов, которые держатся на классовых антагонизмах, на эксплуатации одних другими. В этом смысле коммунисты могут выразить свою теорию одним положением – уничтожение частной собственности. Но разве наемный труд пролетария создает ему собственность? Никоим образом. Наемный труд создаст капитал, то есть собственность, эксплуатирующую наемный труд, собственность, которая может увеличиваться лишь при условии, что она порождает новый наемный труд, чтобы снова его эксплуатировать. То есть мы видим, что вот слова о наемном труде, о буржуазной частной собственности даже можно соотнести с Якутией, а именно о тех частных предприятиях, которыми сегодня завладели, так скажем, олигархи. Когда мы включаем телевизор, то читаем такие строки, что богатство недр, тот же нефть, газ, это национальное достояние. Я очень сомневаюсь, что все, чем богата наша Якутия, является национальным достоянием. Если бы оно являлось национальным достоянием, мы бы не платили за здравоохранение и за образование. Наш город не утопал бы, извините, во время наводнения и фекалиях, как 17-й квартал, и давно бы он был отстроен новыми микрорайонами и новыми домами. И по телевизору, на общероссийском телевидении не умоляли бы заплатить каждого из нас по 300-500 рублей на лечение ребенка-инвалида. Итак, капитал не личная, а общественная сила. Следовательно, если капитал будет превращен в коллективную, всем членам общества принадлежащую собственность, то это не будет превращением личной собственности в общественную. Изменится лишь общественный характер собственности. Она потеряет свой классовый характер. Да, некоторые слова очень доступны нам, те, кто проходил диамат, истмат, философию, обучаясь в университете, в институтах, но еще, конечно же, цитаты и слова имеют, тезисы работ имеют глубокий смысл, над которыми надо еще думать и вдумываться. Далее о наемном труде читаем. Средняя цена наемного труда есть минимум заработной платы. В буржуазном обществе живой труд есть лишь средство увеличивать накопленный труд. В буржуазном обществе. А в коммунистическом обществе накопленный труд – это лишь средство расширять, обогащать, облегчать жизненный процесс рабочих. И потому мы, наверное, с вами удивляемся, почему в Алроса и в Красноярске гибнут рабочие, которые, по сути, можно назвать рабами. Они погибают, потому что капитал вкладывается не в облегчение и не в расширение, не в улучшение условий труда рабочих в данных предприятиях, которыми уже давно завладели олигархи, к сожалению. А в буржуазном обществе, как я уже прочитала цитату, живой труд – это есть лишь средство увеличивать накопленный труд и капитал. Таким образом, в буржуазном обществе прошлое господствует над настоящим, а в коммунистическом обществе настоящее над прошлым. В буржуазном обществе капитал обладает самостоятельностью и индивидуальностью, между тем как трудящийся индивидуум лишен самостоятельности и обезличен. Что же понимаем мы под свободой? В рамках нынешних буржуазных производственных отношений под свободой понимают свободу торговли, свободу купли и продажи. Коммунизм ни у кого не отменяет возможности присвоения общественных продуктов. Он отнимает лишь возможность посредством этого присвоения порабощать чужой труд. О чем
Также здесь говорится о семье, современной буржуазной. На чем же основана современная буржуазная семья? На капитале, на частной наживе. Она дополнение вынужденной бессемейности пролетариев и в публичной проституции. Коммунисты не выдумали влияние общества на воспитание, они лишь изменяют характер воспитания, вырывают из-под влияния господствующего класса. Буржуазный брак является в действительности общностью жен, утверждает Карл Маркс. Но ведь само собой разумеется, что с уничтожением нынешних производственных отношений исчезнет и вытекающая из них общность жен, то есть официальная и неофициальная проституция. Далее еще одна тема рассматривается, тема отечества и национальности. Коммунистов упрекают, будто они хотят отменить отечество и национальность. Рабочие не имеют отечества, у них нельзя отнять то, чего у них нет, так как пролетариат должен прежде всего завоевать политическое господство. Вместе с условиями жизни людей, с их общественными отношениями, с их общественным бытием изменяются также их представления, взгляды и понятия, одним словом, их сознание. Коммунистическая революция есть самый решительный разрыв с унаследованными от прошлого отношениями собственности. Неудивительно, что в ходе своего развития революция самым решительным образом порывает с идеями, унаследованными от прошлого. Первым шагом в рабочей революции является превращение пролетариата в господствующий класс, завоевание демократии. Пролетариат использует свое политическое господство для того, чтобы вырвать у буржуазии шаг за шагом весь капитал, централизовать все орудия производства в руках государства, таким образом пролетариата, организованного как господствующий класс, и возможности быстро увеличить сумму производительных сил. Каковы же мероприятия, в ходе движения которых перерастают самих в себя и неизбежны как следствие переворота во всем способе производства. Эти мероприятия будут, конечно, различны в разных странах, и Карл Маркс перечисляет что в наиболее передовых странах могут быть почти повсеместно применены следующие меры. Во-первых, экспроприация земельной собственности и обращение земельной ренты на покрытие государственных расходов. Во-вторых, высокий прогрессивный налог. В-третьих, отмена наследования, отмена права наследования. В-четвертых, конфискация имущества всех иммигрантов и мятежников. В-пятых, централизация кредита в руках государства посредством Национального банка с государственным капиталом и с исключительной монополией. В-шестых, централизация всего транспорта в руках государства. В-седьмых, увеличение числа государственных фабрик, орудий производства, расчистка под пашню и улучшение земель по общему плану. В-восьмых, одинаковая обязательность труда для всех, учреждение промышленных армий, в особенности для земледелия. Вот тут я хотела бы вам напомнить, что наша Конституция не обязывает труд. То есть вот те люди, которые сейчас не работают, они имеют на это право по Конституции современности. А в нашей Советской Конституции было записано черным по белому, что труд – это обязанность каждого. То есть каждый должен быть трудиться, и поэтому не было тунеядцев. А сейчас эту строку в Конституции убрали. То есть обязанности трудиться у нас с вами нет. Мы можем не трудиться и становиться тунеядцами, как будто бы так положено. В-девятых, соединение земледелия с промышленностью, содействие постепенному устранению различия между городом и деревней. И в-десятых, это общественное и бесплатное воспитание всех детей, устранение фабричного труда детей в современной его форме, соединение воспитания с материальным производством. И хотела я закончить одной цитатой. На место старого буржуазного общества с его классами и классовыми противоположностями приходит ассоциация, в которой свободное развитие каждого является условием свободного развития всех. Благодарю за внимание. Слово для доклада на тему отношения к коммунистам. А нет.
тему социалистической коммунистической партии представляется второй секретарь горкома КПРФ Макаров Вячеслав Сергеевич. Подготовиться к приему. Дорогие друзья, глава 3 социалистической и коммунистической литературы манифеста коммунистической партии разбита на 3 параграфа. Это лекционный социализм, что в свою очередь содержит разделы феодальный социализм, мелкобуржуазный социализм, немецкий или истинный социализм. Параграф 2 консервативный или буржуазный социализм, и заканчивается 3 критический утопический социализм и коммунизм. В первом параграфе лекционный социализм открывается разделом о феодальном социализме, который рождается в борьбе двух сменяемых друг другом строев, это феодальный и капиталистический. На фоне этой борьбы и возникает в них социалистические взгляды, по сути своей направлены на привлечение на свою сторону крестьянства и рабочих. В разделе сказано, французская и английская аристократия по своему историческому положению была призвана к тому, чтобы вести литературную борьбу, но в области литературы старые фразы времен реставрации стали невозможны. Так и возник феодальный социализм, разновидность донаучного социализма, представители которых критикуют капитализм. Видели выход из его противоречий в возрождении к феодальному патриархальным отношениям. Занималась этим часть французских легитимистов и молодая Англия. Если феодалы доказывали, что их способ эксплуатации был иного рода, чем буржуазная эксплуатация, они забывали, что также эксплуатировали при совершенно других теперь уже отживших обстоятельствах и условиях. Если они указывали, что при их господстве не существовало современного пролетариата, то забывали сказать, что как раз современная буржуазия была необходимым плодом их общественного строя. Именно при их господстве развивался буржуазный класс, который заменит старый общественный порядок. Поэтому в политической практике феодалы принимали участие во всех насильственных мероприятиях против рабочего класса, а в обычной жизни, вопреки всей своей напыщенности, фразеологии не упускали случаи подобрать золотые яблоки и применять верность, любовь и честь на барыш. Также в разделе 1 говорится о попытке придать христианству социалистический оттенок. Отвергая идеи автора, авторы говорят, подобно тому, как поп всегда шел рука об руку с феодалом, поповский социализм идет рука об руку с феодальным. И нет ничего легче, как придать христианскому аксептизму социалистический оттенок. Раздел 2 мелкобуржуазный социализм начинается с того, что рассказывается об отмирании аристократии средневековья и сословия горожан, сословия мелких крестьян становились современной буржуазией. Если сравнить наше время, так называемый средний класс порой бытует в обиходе, и мелкое предпринимательство продолжает в современном мире ходить рядом с разжиревшим буржуазией, надеясь влиться их в ряды, которые так же, как и тогда, колеблются то между пролетариатом и буржуазией. Но, как описывают Карл Маркс и Фридрих Энгельс, в то время конкуренция постоянно сталкивает принадлежащих к этому классу лиц в ряде пролетариата, и они начинают уже видеть приближение того момента, когда с развитием крупной промышленности они совершенно исчезнут как самостоятельная часть современного общества в торговле, промышленности и земледелии, будут замещены надзирателями и наемными служащими, что и происходит сегодня. В таких странах, как Франция, где крестьянство состояло гораздо более половины всего населения, естественно, было проявление писателей, которые становились на сторону пролетариата против буржуазии, а в своей критике буржуазного строя перекладывали к нему мелкобуржуазную и мелкую крестьянскую мерку и защищали дело рабочих с мелкобуржуазной точки зрения. Так возник мелкобуржуазный социализм.
Сисмоди стоит во главе этого рода литературы и не только во Франции, но и в Англии. По своему положительному содержанию этот социалист стремился или восстановить старые средства производства и обмена, а вместе с ними и старые отношения собственности, и старое общество, или вновь насильственно втиснуть современные средства производства и обмена в рамки старых отношений собственности, отношений, которые были уже ими взорваны и необходимо должны были быть взорваны. В обеих случаях они одновременно и реакционные, и утопичные. Цеховая организация промышленности и патриархальное сельское хозяйство – вот его последнее слово. В дальнейшем в своем развитии направление это выливалось в трусливое брюзжание. Приняв немецкий и истинный социализм, в главе сказано, что приняв за основу социалистическую и коммунистическую литературу Франции, немцы и немецкие философы не оценили французские условия жизни. Вся работа немецких литераторов стояла исключительно в том, чтобы примирить новые французские идеи со своей старой философией, совестью, или вернее в том, чтобы усвоить французские идеи со своей философской точки зрения. Под французские оригиналы они вписывали свою философскую чепуху, так гласит манифест. Например, под французскую критику денежных отношений они вписывали отчуждение человеческой сущности, под французскую критику буржуазного государства, упразднение господства и абстрактно всеобщего в обществе. Это подсовывание под французские теории своей философской фразеологии они открестили философией действия, истинным социализмом, немецкого научного социализма и философским обоснованием социализма. Итак, она в руках немцев перестала выражать борьбу одного класса против другого. Тот немец был убежден, что он поднялся выше французской односторонности, что он оставит место истинных потребностей, потребность в истине, а место интереса пролетариата, интересы человеческих сущностей. Он провозгласил немецкую нацию образцовой нации, а немецкого мещанина образцом человека. За весьма немногими исключениями все, что циркулирует в Германии в качестве социалистических, коммунистических сочинений, говорит манифест, принадлежит к той грязной ослабляющей литературе. Известная часть буржуазии, желая извлечь общественные недуги для того, чтобы упрочить существование буржуазного общества, относит манифест к таким: экономисты, философы, поборники, гуманисты, родители облаги трудящихся классов, организаторы благотворительных фондов, обществ, покровители животных, основатели обществ трезвости. Это буржуазный социализм разрабатывался также, в то время буржуазный социализм разрабатывался также в целой системе. В качестве примера приведены философии нищеты Прудона. Буржуа-социалисты хотят сохранить условия существования современного общества, но без борьбы и опасностей, которые неизбежно из них вытекают. Они хотят сохранить современное общество, однако без тех элементов, которые его революционируют и разлагают. Они хотели бы иметь буржуазию без пролетариата. Тот мир, в котором господствует буржуазия, конечно, кажется и самим лучшим из миров. Буржуазный социализм разрабатывает его утешительные представления о более или менее целостную систему, приглашая пролетариат осуществить его систему и войти в новый мир. Он в сущности требует только того, чтобы пролетариат оставался в теперешнем обществе, но отбросил свое представление о нем как о чем-то ненавистном. Другая, менее систематическая, но более практическая форма этого социализма стремилась к тому, чтобы внушить рабочему классу отрицательное отношение ко всякому революционному движению, доказывая, что ему может быть полезно не то или другое политическое преобразование, а лишь изменение материальных условий жизни, экономических отношений. Вполне так в сегодняшнем реалиях
писано, о сегодняшних реалиях написано, и ничего не изменилось. Однако под изменением материальных условий жизни этот социалист понимает отнюдь не уничтожение буржуазных производственных отношений, а шли не только эволюционным путем, а административное улучшение, осуществление на почве этих производственных отношений, следовательно, ничего не изменяющее отношения между капиталом и наемным трудом, а в лучшем случае лишь сокращение буржуазии издержек и господство упрощения его государственного хозяйства. Самое подходящее для себя выражение буржуазный социализм находит только тогда, когда превращается в простой ораторский обруч речи. В критической утопической социализме коммунизма говорится о том, что в литературе, которая во всех великих революциях нового времени выражала требования пролетариата, выступали такие люди, как Бафер, первый революционный коммунист нового времени. Первые попытки пролетариата непосредственно осуществляли свои собственные классовые интересы во времена всеобщего возбуждения и перед приближением феодального общества неизбежно терпели крушение вследствие независимого неразвитости самого пролетариата, а также вследствие отсутствия материальных условий его освобождения, так как эти условия являются лишь продуктом буржуазной эпохи. Революционная литература, сопровождавшая эти первые движения пролетариата по своему содержанию, неизбежно является лекционной. Она проповедует всеобщий акцентизм и глубокую уверенность. Собственно, социалистические коммунистические системы Сен-Симона и Фурье, Уоррена и так далее возникают в первый неразвитый период борьбы между пролетариатом и буржуазией. Избиратели этих систем, правда, видят противоположность классов, так же, как и действия разрушительных элементов пути самого господства общества. Но они не видят на стороне пролетариата никакой исторической самодеятельности, никакого свойственного ему политического движения, однако неразвитые формы классовой борьбы, а также собственное положение в жизни приводит к тому, что они считают себя стоящим высоко над этим классом антагонизмом. Они хотят улучшить положение в членах общества, даже находящихся в самых лучших условиях, поэтому они постоянно апеллируют ко всему общему, без различий и даже преимуществ господствующих классов. По их мнению, достаточно только понять их систему, чтобы признать ее самым лучшим планом, самым лучшим из возможных обществ. Но в их социалистических и коммунистических сочинениях содержание также и есть и критический элемент. Эти сочинения нападают на все основы существующего общества, поэтому они дали в высшей степени ценный материал для просвещения рабочих в дальнейшем. И положительные выводы насчет будущего общества, например, уничтожение противоположности между городом и деревней, уничтожение семьи, частной наживы, наемного труда, провозглашение общественной гармонии. Все эти положения выражают лишь необходимость устранения классовой противоположности, которая только начинала развиваться и была известна им лишь в его первичной, бесформенной неопределенности. Поэтому и положения эти имеют еще совершенно утопический характер, пишется в манифесте. Значение критически утопического социализма и коммунизма стоит в обратном отношении к историческому развитию. По мере того, как развивается и принимает все больше определенные формы борьбы классов, это фантастическим стремлением возвысить над ней это преодоление и фантастическим путем лишается всякого практического смысла и всякого теоретического оправдания. Поэтому, если основатели этих систем были в многом отношении революционеры, то их учения всегда образуют революционные системы. Они крепко держатся старых воззрений своих учителей, невзирая на дальнейшее историческое развитие пролетариата, поэтому они последовательно стараются вновь приступить к классовой борьбу и применить противоположности. Вот почему они с ожесточением выступают против всякого политического движения рабочих, вызывавшего, по их мнению, лишь слепых намерением в новое Евангелие. Спасибо. Слово для доклада на тему
отношение к коммунистическим оппозиционным партиям представляется кандидат политических наук Георгий Николаевич. Ну, сообщение очень короткое, ясное. Хорошо. Дело. Отношение коммунистов к различным оппозиционным партиям. Ну, коммунисты после того, что было сказано в разделе 2 манифеста коммунистической партии, боролись во имя ближайших целей и интересов рабочего класса. Но в то же время движением сегодняшнего дня они отстаивают и будущее движение, и отношение к террористичным и в Англии сторонникам аграрной реформы силы английской. Во-вторых, во Франции в борьбе против консервативной и радикальной буржуазии коммунисты примыкают к социалистическо-демократической партии, называющей себя социалистическо-демократической партией во Франции. Была представлена в политической жизни в литературе Луи Блана. Таким образом, она по небу земли отличает от современной немецкой социал-демократии. Это примечание Фридриха Энгельса при немецком издании 1890 года. Среди поляков коммунисты поддерживают партию, которая ставит аграрную революцию условием национального освобождения, ту же самую партию, которая вызывала Краковское восстание 1846 года. В-четвертых, в Швейцарии поддерживают радикалов, не упуская из вида, что та партия состоит из противоречивых элементов, частью и демократических социалистов в французском стиле и частью из радикальных буржуа. В-пятых, в Германии, поскольку буржуа поступает революционно, коммунистическая партия борется вместе с ней против монархии, феодальной земельной собственности и реакционного меньшинства. Так. В Германии коммунисты обращают главное свое внимание, потому что она находится накануне буржуазной революции, потому что она совершит этот переворот уже в более прогрессивных условиях европейской цивилизации. Вообще, и гораздо более развитого пролетариатом, чем в Англии и Франции. Ну, одним словом, коммунисты вовсю поддерживают всякие революционные движения, направленные против существующего общественного и политического строя. Ну, наконец, коммунисты повсюду добиваются объединения и соглашения между демократическими партиями всех стран под общим лозунгом пролетариев всех стран. Соединяйтесь. Спасибо. Так, все докладчики выступили.